Почему ребенок путает картинки и звуки, и что с этим делать? Часто сливается главное с фоном. На силуэте кот превращается в лису, ш слышится как с. Это не упрямство, это значит, что зрительный и слуховой анализ еще дозревает. Как помочь ребенку за 5-7 минут в день? Первое. Картинки. Сначала реальное фото предмета, затем его силуэт, потом та же картинка на пестром фоне. Второе. Звуки. Начните с неречевых. Вода, бумага, колокольчик. Дальше близкие пары с Ш, БП, ТД. Третье. Мини-игры. Найди силуэт к фото, угадай звук из 3, разложи слова в 2 стопки по звуку дня. Через пару недель ребенок реже перепутывает и увереннее называет и картинку, и звук. Конечно, у нас в нашем детском саду «Территория счастливого детства» мы тщательно работаем над развитием ваших детей. Малые группы, профессиональные воспитатели. Именно поэтому у нас всегда очень довольные и благодарные родители. А мы ждем вас в гости. Оставляйте заявку в комментариях, в директе или позвоните нам по ссылке в шапке профиля. А для детей от 4 до 6 лет у нас действует специальное предложение. За подробностями пишите в директ.